точно хвоста чая. Я, знаете, живу по принципу. Я счастлива, я, я, благодарю Всевышнего. Вот, он беспокоится о нас. И, и мир полон чудес. Не, конечно, не. не. Пенсия мала. Э, отопительный сезон вообще очень сложно. Потому что там, где я живу, у нас вообще за отопление такие большие суммы. И квартплата очень высокая у нас. Двокомнатна квартира 465 гривень. Ну це дуже багато. Для моєї життя моєї пенсії вистачає. Ні, не вистачає. Ну, ну як вам? Дозволити лишнього нічого не можу. Заплачую комунальні послуги. і лишається дуже мало. Хоч я проработала. У мене великий стаж. Не завжди. Ну так да, мені ж іноді більше лікарств требується купити, іноді менше. ж… не совсем от меня зависит. Вернее, ну как это зависит от моего здоровья, но ну, один врач выписывает одни лекарства, другой другие. Тоже. Всю жизнь проработала строителем, отделочники, красный камень, и тополь, везде бросалась. А в итоге даже пяти нету. Вот заплатила за коммунальное, сейчас вот операции глаз сделали, глауком один глаз, плохо вижу вообще. А что делать? Живем? Ну ничего. Самое главное, дай Бог нашим солдатикам, чтобы они быстрее возвратились домой.